Олег, у мене таке питання, ти скільки ти в шлюбі вже. Ну, у мене пішов 11-й рік. Один... Нічого собі слухай. Там може вже вистачить, ну, не додоїло взагалі, може щось змінити. Ну, ти знаєш, тим не дивлячись на те, що були дуже складні ситуації, тим не менше, я ніколи не думаю про розлучення. Чому? Ну, я вважаю, що це не потрібно і що сім'я може перебороти всі проблеми mm. разом. Ну, в принципі, ми сьогодні про це поговоримо про з нашими Це медичами. наша тема. Щиро вітаємо вас, дорогі глядачі на програмі «Є проблема». з вами ведучий Олег Алєксєєв. та я Артем Щербанюк. На нашій передачі ми намагаємося розглянути різноманітні проблеми, які виникають перед нами особисто, перед нашим суспільством, незалежно від наших національних, політичних чи релігійних уподобань, але через духовну призму. Ну і хороша інформація щодо нашої сьогоднішньої теми. В Україні кількість шлюбів перевищує кількість розлучень на 77%. сім Під вінець без поспіху перші півроку 2012 року засвідчили той факт, що пар, які одружуються в Україні, стало менше. Порівняно з минулим роком, українці офіційно зареєстрували на 16% менше шлюбів. Основні причини зволікання із укладенням шлюбу є соціальна незахищеність, недостатнє матеріальне забезпечення та бажання спочатку зробити кар'єру, вважають соціологи. Та разом зі зменшенням кількості весіль статистика тішить іншими цифрами. Розірвали шлюб у цьому році майже на 30% пар менше ніж за аналогічний період 2011 року. Хм. Здається, якби підбадьорюча підбадьорююча інформація, але все-таки залишається питання, чому люди розлучаються? Е, невже шлюб неможливо зберегти? І які причини цього, і як цьому допомогти? Про це ми поговоримо. Для того, щоб порозмірковувати над сьогоднішньою темою, ми запросимо людину, яка вже була гостем нашої передачі. Доктор практичного богослів'я? Ми запрошуємо Галину Лінічну штеле. Вітаємо, вітаємо вас. Здравствуйте. — не лінічна. Ми з вами вже зустрічалися, і ми минулого разу е, обговорювали е, з вами тему громадянський шлюб. Да. А сьогодні у нас тема власне шлюб? Ну так скажемо, нормальний шлюб зареєстрований, yes. і люди ще і обвінчались. Да. Але ці шлюби не завжди зберігаються. І от про це ми хотіли сьогодні поговорити. Хорошо. — Як ви прокоментуєте оцю новину? это покращение, че это нормально, ж... плюсы и минусы есть, да? Mm -hmm. Потому что с одной стороны мы видим, что э, все равно это печальный факт, что mm -hmm. люди, которые вступали в брак, и большая часть, я надеюсь, они вступали по любви, и многие даже считали, наверное, по большой любви, и я думаю, что молодежь, которая и не только молодежь, которая заключает браки, действительно регистрируясь, да, в органах государственной власти, они они знают статистику, они слышали, что большое количество браков распадается. Но большая часть из них думает, а у нас так не будет. А вот мы докажем всему миру, что любовь есть, что у нас брак будет счастливым. И, к сожалению, многие из них потом приходят в это же учреждение с заявлением. Поэтому это печально то, что многие семьи терпят фиаско. И они не знают, почему, потому что они вступали в брак с намерением сохранить его и любить друг друга. С другой стороны, в этой сводке новостей есть как бы положительная тенденция, да, можно сказать, по сравнению с 2011 годом, так, что меньше, меньше пар развелось, да, чем по сравнению. Здесь, конечно, понимаете, статистика это очень интересная вещь, потому что с одной стороны это может может быть э, указатель на положительную тенденцию, с другой стороны, если мы с вами знаем, что гражданские браки увеличивается количество гражданских браков, может быть такое же количество пар разводится просто из-за того, что они не были зарегистрированы, они их разводы тоже не <с fui> зарегистрированы. Реально их мужа прораховали. Совершенно верно. Вот это с тем, что мы говорили, Да, да, то есть. С одной стороны, плюс, что зарегистрированных браков распалось как бы меньше, с другой стороны, может быть, их такое количество или даже больше, если бы все гражданские браки тоже были учтены, угу, угу. которые распались. Галина Ильинична, вот такое запитание. М -м, какие, на вашу думку, наипоширеннейшие причины разлучения? Хорошо. Есть, конечно, много, целый список причин, которые специалисты видят как основные. Я начну с самой главной. Самое главное ⁇ это эгоизм. То есть это самое главное и самое, может быть, это сердцевина всех других проблем. И, конечно, если мы говорим эгоизм, он лежит в корне проблем разводов и многих других проблем общества. Почему в семье это наиболее видно? Потому что мы все эгоисты. Здесь мы должны признать это. Мы все грешники и мы все эгоисты. Мы все не ангелы. Ангелы не женятся и не выходят замуж. Ангелы, да? а, Поэтому как трошки больше эгоисты. Да, если мы Ничего, в браке... Я совсем не хочу погодиться просто так. Ну вот смотрите, если мы все эгоисты, Конечно, в начале, когда мы заключаем брак по любви, естественное желание сделать приятное другому человеку. И поэтому эгоизм, как-то отступает, потому что любовь, она превалирует. И эгоизм как-то в это время молчит и стесняется высовывать свою голову, потому что... И мы даже иногда что-то хотим там в свою пользу, а потом думаем, ну я же ее люблю, ну ладно, ну пусть поспит больше, пойду сам завтрак яичницу. Сам... <laughs> да? вот. Или что-нибудь, ну он настаивает, он, ей это не нравится, или ее это обижает, ну там, ну там, ну ладно, это уже не так важно, отношения важнее. То есть в этом случае молодые люди, они приносят свой эгоизм в жертву или заставляют его отступить, ставя интересы другого человека или семьи, что очень важно научиться ставить интересы семьи во главу угла. Но из-за того, что закономерный процесс в браке, он идет таким образом, что идет потеря чувства новизны, это тоже одна из причин. Люди теряют чувство новизны, приедаются, понимаете? И супруг приедается, и быт приедается и семейные все эти прелести, радости, будни. И, и, будни, и проблемы, они тоже начинают уже как-то, знаете, тревожить и, может быть, напрягать. И поэтому как-то все это приелось, и некоторые, а плюс еще если какие-то другие проблемы, стрессы на работе, экономическая незащищенность. Многие люди наши сегодня молодые, вступая в брак, не имеют отдельной жилплощади, они вынуждены жить с родственниками, с родителями одной или другой страны, или снимать квартиру, и часто хозяин квартиры или хозяйка там уже, то есть это добавочные стрессоры, которые не влияют на укрепление семьи, потому что семье и так тяжело адаптироваться друг к другу, а тут еще дополнительные стрессоры, которые направлены на то, чтобы добавить стресса. И представьте, то есть то, что мы перечислили социальная незащищенность, отсутствие жилплощади, финансовая нестабильность, материальное неблагополучие. Часто человек думает, как выжить. Он думал, как хорошо заработать, когда он был один. Появилась семья, Проблема не уменьшилась, а увеличилась. Надо Увидание еще... сбили, Совершенно да, а есть еще дети, ребенок, а есть еще проблемы со здоровьем у супруги после родов. Или ребеночка надо, может быть, не все благополучно получилось. Надо его как-то полечить, подлечить, а там садики, а дети подрастают в школу. А если два ребенка, а все сегодня дорого. И поэтому финансово... финансовый стресс это тоже большой стресс. И он тоже приносит свою изюминку. Супруги часто начинают ссориться. Конечно, они иногда ссорятся из-за пустяков, но не всегда из-за пустяков. Вот на этой первой фазе семейной жизни может даже ссоры быть из-за весомых проблем, которые они не в силах разрешить. Uh -huh. Если она недовольна тем, что они живут, у его родителей, он не может завтра ей предоставить отдельный дом или отдельную квартиру. Понимаете, это не решается за один день. И значит, надо будет терпеть, но она до какого-то момента терпит, а потом она начинает срываться. И, конечно, здесь мудрость тех людей, которые живут с ними под одной крышей, тоже э, может помочь ситуации или добавить, если эта девушка или этот молодой человек не нравится тем родственникам, которые с ними живут, то они, наоборот, подсознательно ставят цель изжить его из-под собственной крыши. Может даже они не задумываются, что они приносят несчастье своему собственному ребенку, который заключил брак. Но они просто хотят продемонстрировать, особенно если они предупреждали, мы тебе говорили, что это плохой человек, или не, не пара тебе, а вот теперь ты убеждаешься. И они, да, они доводят до того, чтобы он демонстрировал, или она свои худшие качества, понимаете? Потому что, опять же, опять же, давайте вернемся к нашей первой программе, эгоизм. Потому что в таком случае они кормят свой собственный эгоизм. Мы были правы. В этот момент, конечно, все родственники, если бы мы, как люди вообще-то, были озабочены и состоянием общества, благополучием собственных детей и нерожденных или уже рожденных внуков, да, маленьких птенцов, которые появились в этом месте, мы все должны были бы принести в жертву свой эгоизм и работать на любых условиях на созидание и укрепление семьи. И не важно, кто теперь прав, важно, чтобы они жили вместе. Ну вот как раз я вижу взаимозвязок и с тем, что мы говорили. Много людей, чтобы этих проблем уникнуть, они не створю, не регистрируются. Вони да, роблять да, громадянський да. шлюб, так як здається, да, ми це про це неверно. говорили минулого разу. От але є люди, які все таки укладають шлюб, і зрештою, коли приходять ці проблеми, так і вони якби намагають, вони вірять, вони ж дають там обітницю да. в здраві і так далі. І так далі. Ось тів ради, стів вони навіть може в той момент і вірять в це, але коли приходять реалії, ну дехто може і не вірити це, да. так от. Так може це нормальний стан речей суспільства? Що суспільство регулює ці моменти так, що прийшли проблеми? Добре, розбігайтеся. Хорошо, давайте пойдем дальше. Кроме тех проблем, которые мы уже озвучили, существует еще целый список проблем, которые в принципе решаемы. То есть есть проблемы не совсем решаемые или решаемые в перспективы, не в ближайшие, может быть, недели и месяцы. Но есть те проблемы, которые в принципе решаемы, если бы молодые или эта пара получила дополнительную информацию. Какие это проблемы? Неумение, то есть отсутствие навыков хорошей коммуникации между собой. Люди не умеют сегодня правильно разговаривать друг с другом, особенно когда они не согласны или имеют разные мнения, или у них конфликтная ситуация. Люди не обучены и не умеют, и у нас общество фактически не имеет про практики дипломатических переговоров, понимаете, между просто простыми гражданами. Я думаю, что дипломатичные такие переговоры потребны только для дипломатов. <реклама> Совершенно верно. Многие так думают, и поэтому они даже и не учатся этой дипломатии, понимаете. Когда существует конфликтная ситуация, очень важно понимать, что для семьи и очень важно объединиться вместе против проблемы и работать как команда против проблемы. Но мы что делаем? Поскольку мы не обучены этим навыкам, мы расстроены этой проблемой, и мы начинаем метать в друг друга стрелы, кто больше виноват сейчас или чье решение хуже, и мы позволяем проблеме встать посередине, разбить нас по разные стороны, и мы с этих противоположных берегов метаем в друг друга стрелы. Решили мы ситуацию? Не решили. Отравили мы отношения? Сто процентов. Теперь что нам? Нам теперь добавляется проблема. Не только все равно эту проблему надо решить, нам еще надо заново э, возобновлять отношения и их ремонтировать, да, потому что мы их испортили. Нам надо снова их начать строить, понимаете? А останется ли осадок после того, все, что мы наговорили друг другу в запале этих эмоций, останется? То есть мы не умеем правильно разговаривать с друг другом, когда конфликтная ситуация. Мы не умеем приходить к определенному общему решению, которое хорошо не для меня, не для тебя, а для нашей семьи. Может, это компромиссное на этот момент, но мы должны вместе, как дипломаты. Садятся представители двух разных стран или более того, да, за стол переговоров. И они ищут решение совместное, которое каким-то образом устроит плюс-минус эту и другую сторону. Может, это не идеальное, не стопроцентное для этой страны и для этой, но надо сосуществовать мирно. Мы не хотим войны, мы хотим мира, значит, надо искать решение, которое как-то устроит обе стороны. То же самое надо принести в наши семьи. Надо учиться садиться за стол переговоров и говорить: твоя альтернатива. Как ты считаешь, вот все твои возможные варианты решения этой проблемы. И дать человеку высказаться, и не нападать, и не критиковать, и не говорить, а ты всегда, а ты никогда, а ты не сможешь. Пусть он выскажется. Теперь моя альтернатива, мои все решения, возможные взгляды на эту проблему. Ми а тепер наша общека, як ми з цих двох, може, пакетів рішень здаємо і виберімо, і, може би, и і знайомі ще щось, що ми навіть не озвучимо? Ну, е допустимо, от ці шляхи якимось чином більш-менш були пройдені. Так? Ну, да. Тобто вони сідали, розмовляли. Да. Сідала мама, тато, ну, допомагали да. всі, хто міг. Зрештою, якщо. Нічого не вдалося. Тобто сім'я все одно от, да, е, котиться да. до якогось краху. Так. Е, ну, Виникає питання, навіщо мучитись? Можливо, краще розійтися, да. Тим більше, що в наш час, в нашому суспільстві, це досить легко і просто і мабуть. Люди многі думають, що буде легше, якщо ми розстанемося. З одної сторони, буде легше, тому що е, з твоєї життя чоловік, який тепер тебе роздражає, який викликає негативні емоції, і якщо відношення. испорчены, и вы знаете, там уже маленькая спичка искра, уже пожар, и ты уже не хочешь этой жизни, и ты хочешь жить спокойно, и это, как бы сказать, выход из положения представляется. На самом деле специалисты говорят о том, что развод, что такое развод, это бегство от проблем. Если ты убежал от проблем в первом браке, то есть если ты пошел на развод, вы пошли на развод, это значит, вы расписали в собственном бессилии перед теми проблемами, которые перед вашей семьей встали. Вы не смогли их решить. И вы избрали путь какой? Бегство. То, что вы убежали от этих проблем, это не значит, что в жизни вам не придется снова Встретить эти проблемы и научиться их когда-то решать. Проблемы в теплые разум с вами, да? да? Вы несете их с собой раз, а во-вторых, жизнь их опять предоставит. Понимаете, эти проблемы, может быть, немного в другой упаковке не встанут. Вы не научились их решать в этом браке. Вам придется в другом. Вы вступаете в другой брак и говорите: это другой человек. С ним будет все по-другому. Не факт. Потому что жизнь перед вами поставит те проблемы, и вам придется начать когда-то учиться. И вы когда-то поймете, ну второй раз я разводиться не хочу. Или у вас уже дети, или у вас уже дети уже и от второго супруга, да, и у вас уже, вы чувствуете, надо останавливать, надо наконец начать искать эти решения. Надо учиться решать проблемы, надо учиться идти на компромисс. Кроме того, конечно, нужно добавить, что многие люди уходят вот из этих отношений, Потому что они тоже говорят, ушла любовь. Да, вот тоже часто это все. Да, многие. Закончилось. А любовь, конечно, ушла, если конфликты пошли полосой, потому что это же отравляет, это яд. Або наоборот. То... А, то... да, да. Любовь пришла и пошли конфликты. И, и треба и... быть честным, лучше разойтись, неже сосуществовать, как говорят. Совершенно верно, многие так думают. И это кажется логичным. И специалисты, опять же, говорят. <laughs> они говорят о том, что те люди, которые изучают семейную тематику, и которые консультируют семейные пары, и консультируют тех, которые идут вот уже к этому финальному решению развода, и которые спасают людей от развода. Они говорят, что есть интересная закономерность. Все пары, независимо в каком они браке, первом, втором, третьем, они в определенный момент после заключения брака придут к тому, что им будет казаться, что любовь ушла. Потому что любовь ⁇ это волнообразный процесс. Вот, допустим, вы не можете быть каждый день на, на в состоянии пике эйфории его. на пике. Точно так же, как океан. Он дышит. У -у -у. Есть приливы, есть отливы. Понимаете? Океан не может быть все время в состоянии приливов. Понимаете? Не может. Ветер как идет, он не идет вот сплошной полосой, вот таким шквалов, как у нас иногда бывают бури, да, которые валят деревья. Он тоже меняет свою интенсивность, и то, это волнообразные процессы, понимаете? Чувства, эмоции то же самое. То есть есть приливы, есть отливы. Это тоже иногда подвержено некоторым трудностям в жизни, стрессам. Вы просто не выспались, и вы сегодня не в силах так любить, как вы любили вчера, да? Просто даже физическое состояние, даже то, насколько крепкий и хороший был сон, насколько все благополучно у вас, как вы поели и так далее, даже это влияет на способность человека выражать эмоции. Здесь важно задать вопрос, что такое любовь. Угу. Это просто эмоции. Это эмоции плюс мое решение любить этого человека. Это мое собственное решение заботиться всю жизнь об этом человеке, невзирая ни на что. Это мое решение стать родным этому человеку и считать его своей частичкой что это такое любовь понимаете и конечно человечество нашло удобный способ ответить на этот вопрос они отвечают любовь это эмоциональное чувство оно прошло вы свободны ну Ми можемо поговорити об этом, що е, таке любов? От е, мене ще зацікавило добре. Е, двоє людей є проблеми, розлучились це. Це їхня особиста проблема, чи це якось впливає і ця кількість розлучень взагалі на суспільство? Угу. На суспільство, на державу. Це має якийсь резонанс? Чи це справа двох людей, ну там сім'ї? Да, да. Это, это имеет большой резонанс, это отражается на обществе, на его здоровье. Почему отражается? Потому что общество, до сих пор общество не придумало лучшей системы, понимаете, сосуществования, э, можно сказать, размножения, да, и э, воспитания подрастающего поколения как семья. И, может быть, это даже, правильно сказать, не общество придумало, а Господь это сделал. Ну, вот тот момент вожди, да. да, и Господь придумал так, что общество состоит из ячеек, из маленьких здоровье каждой ячейки, оно способствует здоровью общества. Если каждая ячейка будет больной, или каждый кирпичик общества будет с все общество будет больным, все общество будет с трещинами. И поэтому Господь озабочен, чтобы помочь семье стать здоровой, счастливой и воспитать таких же здоровых, счастливых, морально устойчивых детей. Потому что тогда все общество, оно будет идти по пути процветания и прогресса. Если общество это понимает, я, я думаю, что большая часть правительств, даже разных государств, потому что вы можете просмотреть программы, социальные программы, и сегодня очень многие программы разных стран, независимо как бы консу, не консультирующие друг с другом, направлены на укрепление семьи. Вот как раз шадудам додам, как вы говорите, с не придумало ничего лучше, но сегодня много я думал про то, что Шлюб це застаріле явище, архаїчне явище. Да. І це явище далекого минулого. Сьогодні суспільство переросло, але не дивлячись на це, ніби все одно люд, люди прагнуть об'єднатися в шлюбі. І отут якраз цей конфлікт виникає. Е, є біблійна модель шлюбу і біблійні, якщо так скажемо, причини розлучення. Релігійні mm -hmm. біблійні церковні причини yeah. розлучення є причини розлучення державні в законі. Записано. Е, ну я особисто маю якесь відношення до е, юриспруденції. От е, Український кодекс е, про шлюб та сім'ю, е, він має статтю причини розлучення розірвання шлюбу без проблем. Які завгодно вплоть до того не зійшли з характером? Це найчастіше в суді звучить причина так. легка, яку не треба довго пояснювати. У Біблії тільки одна причина: так. якщо я не помиляюсь, Євангелії, так і сам Ісус словами його слова сказали, то оце, цей конфлікт, який існує між Біблією і з суспільством, як його вирішувати? Чи це конфлікт, чи це держава пішла далі? Совершенно верно, это конфликт. это определенный конфликт, почему? Потому что э, потому что общество сегодня это церковь отделена от государства. общество сегодня не обязательно официально религиозное общество, оно светское общество и поэтому мы даже говорим светские законы и религиозный свод законов да? правильно. И таким образом получается существуют параллельно как бы две точки зрения на мораль. Две точки зрения на различные явления в обществе, в отношениях и так далее. И здесь, конечно, человек как свободная личность имеет право выбора. Он хочет свободную мораль, он хочет жить как все. Он имеет, конечно, на это право, потому что он свободная личность, он живет в свободном государстве. И он должен соблюдать законы этой страны, и если по законам этой страны... Это правомочно да, и правомерно. Он не будет подвергаться никаким взысканиям со стороны государства, потому что это правомерно. Но если он хочет жить как все в светском государстве, он получит и счастье как все. Проблема сегодня с нами, что мы хотим счастья, которое обещал Бог. Но жить мы хотим, как живут все, которые не берут во внимание законы Бога. Вот это я вижу конфликт. Даже не между государством и государственными законами церковными, а как бы больше даже между выбором человека. Человек желает счастья, которое дал Господь, и обещал он это счастье людям, которые соединяются в семью. Но жить и строить свою семью, и существовать, он хочет по законам, которые обещает общество, свободное от религии. Вот вы уже много лет я церковным деятелем. Разом з вашим чоловіком ви займаєтесь церковною діяльністю? Було в багатьох країнах світу, знаєте, ситуацію всередині конкретно церкви, яка є, і от мене, наприклад, цікавить питання: чи відрізняється якась статистика розлучень, скажімо, у світі? І в церкві є в церкві розлучення, чи немає їх взагалі? Я переваги в плані того, щоб бути віруючим, віруючою людиною, такі сім'ї більш сильніші. Які причини, якщо вони є такі розлучення в церкві, які чому сожалению, ми даже не сказати, що приходить і в церкві. И может быть именно потому, что мы живем в постмодернистское время, когда все относительно. И люди, даже которые приходят в церкви или которые воспитываются в семьях верующих людей, они подвержены этому течению, моде времени, когда как бы нет абсолютной истины, ты живешь так, как удобно тебе. Твой опыт это твой опыт, мой опыт это мой опыт. Как бы все относительно, нормы относительно, я выбираю сам. И это влияет на то, что молодое поколение особенно, более хрупкие браки, конечно, там, потому что молодые представители молодого поколения, они не так привержены церковным религиозным нормам, они чувствуют себя более свободными, они меньше признают авторитеты, любые авторитеты, включая церковные, божественные, авторитет священного писания для многих тоже уже не авторитет, и они сами себе голова. Хотя они в в то же самое время не отрицает существование Бога, они входят в церковь, они хотят жить по-Божьему, но у них не достает силы всю жизнь, все сферы жизни привести в согласие. С другой стороны, я хочу сказать, что все равно в церкви меньше разводов, чем в обществе. Это заметно. Это статистика, которая существует. И церковь, как общность и как общество, она работает на то и прилагает гораздо больше сил, потому что, может быть, она более направлена на сохранение семьи, потому что это ее тоже основа, и это божественное установление. И церковь, она помогает, она является своего рода группой поддержки молодым семьям. Существует очень много христианских консультантов, которые стараются спасти брак. Существует очень много разных техник, как спасать брак. Конечно, в обществе тоже, потому что общество озабочено. Но церковь предлагает плюс к этому еще э, Божью силу. Понимаете? Ну, да. <клес> Буквально у нас осталось півтора хвилини. Какой який вихід? Вот да. что бы вы порадовали молодой паре, а может паре уже с стажем семейного жизни, От, если они опинилися в таком месте своего шлюбу, когда, кажется, все кінець и все трещит, как говорят, по швам. Да. Что бы вы порадовали им? Да, я бы им сказала, не сдавайтесь, дорогие друзья, не сдавайтесь, верьте в свою любовь, боритесь за свою любовь, создавайте свое собственное счастье, потому что счастье это из темы «сделай сам». И если вы поставите эту цель, у вас все получится. Ищите информации, ищите людей, которые могут вам помочь. Молитесь Господу, потому что Он автор и творец семьи, и Он готов помочь вам сохранить эту семью. И вы знаете, когда вы летите в самолете и пролетаете такие зоны турбулентности, никто вам не говорит «прыгайте», с парашютом. Потому что только турбулентность. Что нужно сделать? Надо просто застегнуть привязные ремни, переждать, пролететь эту зону турбулентности, и дальше все будет хорошо, и вы полетите дальше. Вот эти все периоды жизни, когда вас трясет эта зона турбулентности, не выпрыгивайте из самолета. Дякую, Галина Ильинична. Для наших глядачей мы хотим пожелать, чтобы в вашем жизни ваш шлюб был действительно счастливым. Спасибо, вальша сім'я це найкраще, що є в нас, і ми зобов'язані берегти і любитися, і боротися за її щастя. На цьому ми завершуємо нашу передачу. Бажаємо, щоб ваші проблеми вирішилися з Божою допомогою. І, можливо, ми в цьому чимось допоможемо. До побачення! Щасливо. Да.